Я хочу так подвести итог этого промежутка чемпионата. То есть мы закончили на втором месте. Я очень благодарен своим футболистам, что они провели этот отрезок чемпионата, считаю, на достойном уровне. Я считаю, мы не по праву заняли второе место, за что я им очень благодарен. Касательно игры, мы в баллон смотрели, соперника разбирали. Очень хорошая команда, которая играет скажем, быстрый скоростной футбол, хорошие фланги, группа атаки. Просматривали, разбирали. Где-то мы, может быть, показали не тот футбол, который мы хотели бы. То есть мы хотели играть, стараемся играть в остроатакующий футбол. У нас где-то сегодня в меньшей степени это получилось, потому что было очень вязкое поле. И я очень благодарен своим футболистам, что они по ходу матча два раза, два раза мы проигрывали, то есть 1-0 горели, 2-1 проиграли, потом вырвали победу, проявили, можно сказать, горняцкий характер наш. Дух. Есть у команды, значит, есть к чему стремиться, есть с кем работать и двигаться.